привет! С вами Кирилл Торнадо. Я сегодня наконец приехал на море отдыхать. Но я сейчас не на море. Ну, короче, вот это, я вам буду показывать эту часть видео. Вот это, ну да. И вот эта часть, сейчас я в таком, я не знаю, как называть, я это называю сейчас голос. Кресло-качалка. Ну да. Вот так тень делаешь. Всем привет, мы с вами Черногория. Сегодня мы приехали на море, но мы сейчас не на море, мы завтра ночью, Утром пойдем на море. И пока. До встречи. И до встречи. Вот мы покушали, мы идем на море. Ты собрал все, что хотел? Да. О, ты в полном вооружении, молодец. Потопали. Дошел, да? Да, вот это я дошел. Вот. Тут, кстати, какая-то труба. Аккуратно спускаемся, кстати, тут какой-то жук. Давай, котик, проходи. Тот жук борется с жуком. Жук борется с жуком. Нет, я думаю, что жук борется с пауком. А, это паучок, точно. Паучище. Ну да. Все, пойдем. Давай, пошли. Не брызгайся только, пожалуйста. Вот. Классная водичка. Так, смотрите, мы продолжаем. Вода немножко попала. Вот, смотрите, как мы на море классно. Как Вот красиво, тут, да? И я немножко вот подальше заплыву. Водичка хорошая, Кирюш? Как водичка? Стало холоднее. Давай покажем, как тут красиво. Вот такая красота. Я почти не достаю до воды. Ребята, вы меня снимаете? Конечно. Хорошо. И сейчас покажу свет. Он и Ярик на втором плане. Продолжение следует? Продолжение следует. И мы уже заканчиваем наше видео. Всем пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Желаем такого же моря без медуз. Пока.